В одном из выпусков мы уже говорили о том, как важно, чтобы монтаж осуществляли профессионалы. Нашим героям двери устанавливает собственная монтажная бригада «Юркас». Мы выбрали модель 287U бренда Profil Doors. Она выполнена в матовом покрытии Unilac в цвете Аляска. Дверная коробка и наличник у нас телескопические. Это значит, что погонажные изделия соединяются между собой без гвоздей, с помощью специальных выступов и пазов. Это облегчает монтаж. Такая конструкция безупречно выглядит в собранном виде.